Saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. É uma alegria muito grande estar em comunhão com os irmãos. Приветствую всех вас миром Господа Иисуса Христа. Большая радость быть в общении со всеми вами. Gostaria de ler com os irmãos a palavra do Senhor. Я хотел бы, Em, чтобы прочитали Слово Господне. em 2 Coríntios, capítulo 12, a partir do verso 7. Из второго послания к Коринфянам 12 главы, начиная с 7 стиха и ниже. Para que não me exaltasse pela excelência das revelações, foi-me dado um espinho na carne, a saber, um mensageiro de Satanás para me esbofetear, a fim de me não exaltar, acerca do qual 3 vezes orei ao Senhor, para que se desviasse de mim. E disse-me, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. И чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Ангел сатаны удручать меня, чтобы я не превозносился. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. Но Господь сказал мне: «Довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова». Meus irmãos, conforme os louvores que nós cantamos, a palavra do pastor Vadim, essa graça maravilhosa nos trouxe até aqui. Братья и сестры, вот те псалмы, которые мы пели, и слова, которые уже были сказаны пастором Вадимом, эта благодать привела нас до сего места. Essa graça que um dia foi revelada ao apóstolo Paulo e o maravilhou. Эта благодать однажды была открыта апостолу Павлу, и она его удивила. E maravilhou a tantos servos de Deus ao longo da história. И она удивляла стольких слуг Божьих в течение истории. Como maravilhou também Lutero e tantos outros reformadores. Как удивила Лютера и многих других реформаторов. Há poucos dias nós estávamos comemorando mais um ano da Reforma Protestante. Какое-то короткое, несколько дней назад мы вспоминали еще одну годовщину реформации. E podemos dizer que, entre tantas outras descobertas, Протестантской реформации, мы можем сказать, что среди прочих других открытий, obtidas na palavra de Deus, найденных в Слове Божьем, a graça e a fé, podemos dizer, são praticamente o fundamento dessa reforma. мы можем сказать, что благодать и вера практически являются фундаментом реформации. Como diz Efésios, a palavra do Senhor em Efésios 2:8, pela graça sois salvos, mediante a fé, e isso não vem de vós, isso é dom de Deus. Как говорится в Ефесянам 2 главе 8 стих, «Благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар». Isto é, a salvação é uma obra da Trindade na nossa vida, aonde nós não entramos com nada nesta salvação. Другими словами, спасение – это дело Троицы в нашей жизни, где мы не пришли ни с чем, мы ничего не сделали для своего спасения. Na soberania de Deus, Ele escolheu a mim e escolheu a você para revelar esta graça e esta fé.
В Его суверенитете Он избрал меня и избрал тебя, чтобы даровать эту благодать и эту веру. O apóstolo Paulo, na primeira carta a Timóteo, Апостол Павел в первом послании к Тимофею, no capítulo 1, verso 15, в первой главе, 15 стихе, ele se coloca como o principal dos pecadores. он называет себя как первого из грешников. E quando eu olho para mim, eu acabo discordando de Paulo, porque eu acho que o principal pecador sou eu. И когда я смотрю на себя, я не согласен с Павлом, потому что я думаю, что первый грешник – это я. E se você tem uma experiência com o Senhor, você vai achar que o principal pecador é você. И если ты имел переживание, встречу с Господом, ты также будешь считать, что первый грешник – это ты. Porque a salvação, ela resulta nisso. Потому что спасение, оно приводит к этому результату. De entendermos quem o Senhor é e quem nós somos. Знанию того, кем есть Господь и кем есть мы. E no texto que nós lemos, o apóstolo Paulo está falando dessa graça. И в тексте, который мы прочитали, апостол Павел говорит об этой благодати. Porque o Senhor estava dizendo a ele, essa graça te basta. Потому что Господь говорил Павлу, этой благодати с тебя достаточно. E aqui nós vemos algo muito interessante. И в этом мы видим нечто очень интересное. Porque Paulo estava falando de uma oração dele ao Senhor, Потому что Павел говорит о его молитве Господу, aonde ele pedia ao Senhor um livramento de algo que doía muito na sua vida, que o machucava muito. где он просил Господа в молитве об избавлении от чего-то, что ему очень мешало, причиняло вред. E ele chama essa luta de um espinho na carne. И он называет это сражение как жало в плоти. E nós sabemos quanto dói um espinho na carne. И мы знаем, какую боль причиняет, если есть какая-то заноза, какая-то жало в плоти, в теле. E ele diz, por 3 vezes eu orei ao Senhor, pedindo um livramento, pedindo que o Senhor me livrasse desse espinho na carne. Я трижды молился, просил Господа, чтобы Он избавил меня от этого жала во плоти. E a resposta do Senhor para ele foi, a minha graça te basta. И ответ от Господа для него был, довольно для тебя благодати моей. Quantas vezes ao longo do meu ministério eu encontrei irmãos aborrecidos com Deus, magoados com Deus. Сколько раз в служении моем я встречался с братьями, сестрами, которые были огорчены на Бога, обижены на Бога. Crentes que num evangelho deturpado, Верующих, которые в этом как бы Евангелии искаженном pensam que Deus se tornou seus servos depois que eles se converteram. считает или верит, что Бог превратился в их прислугу после того, когда они уверовали в Бога. Se esqueceram que a nossa salvação é a revelação da graça de Deus, onde nós não entramos com nada nessa salvação. И забывают, что спасение Божье, оно по благодати, когда мы пришли без ничего или ни с чем к этому спасению. O Senhor, na verdade, não nos deve nada. Ele não nos devia nem a salvação. Господь по-настоящему нам ничем не обязан.
Он не был обязан, не был должен нам спасение. Mas nessa salvação ele nos deu vida eterna. Но этим спасением Он даровал нам жизнь вечную. Certa vez eu conversando com uma serva de Deus, Иногда я говорю с некоторыми сестрами, слугами Божьими, eu disse para ela que tanto a graça como a fé eram dons de Deus. и я говорю сестре: сестра, а как благодать, так и вера – это дары Божьи. Como nos diz a palavra em Efésios 2:8. Как A говорит graça e a fé não vem de nós, é dom de Deus. слово Ефесянам 2:8, что благодать и вера, она пришла не от нас, это дар Божий. E ela me respondeu: pastor, o senhor está enganado. A graça é de Deus, mas a fé é do homem. И сестра отвечает: пастор, а вы заблуждаетесь, а благодать, она от Бога, а вера, она от человека. E eu respondi para ela: então, a experiência de Paulo no caminho de Damasco Я тогда отвечаю ей: тогда переживание Павла по дороге в Дамаск, Paulo entrou com a fé e Deus entrou com a graça? É isso que você quer me dizer? ты хочешь сказать, что в эту встречу Павел вошел верою, а Бог вошел благодатью? Ты так хочешь сказать? E eu expliquei para ela: Paulo não entrou com nada, porque ele nem acreditava em Jesus, e Jesus é autor e consumador da fé. Я ответил ей, что Павел пришел без ничего, потому что Иисус, Он автор, начальник и завершитель веры. Mas a salvação de Paulo foi através da experiência com o Senhor Jesus. Но спасение Павла было в результате его переживания, его встречи с Господом Иисусом. Ele era um incrédulo, mas quando ele ouviu a palavra de Deus, Он был неверующим, но когда он услышал Слово Божие, a palavra de Deus, que é palavra criadora, que é palavra de poder, тогда Слово Божье, которое имеет силу творческую, которое имеет власть совершать, создавать, entrou naquele dia no seu coração, na sua vida, fazendo uma revolução. Слово в тот день вошло в его жизнь, производя перемену, революцию. E essa palavra revelou o amor de Deus para quem não a merecia, И это слово открыло любовь Божью для того, кто не был ее достоин, e encheu o coração dele de uma fé que também é dom de Deus e veio de Deus. и наполнило ее сердце верою, которая также является даром Божьим и исходит от Бога. E isso é aquilo que nós chamamos de uma experiência com o Senhor Jesus, com Jesus ressurreto, com Jesus vivo. И это то, что мы называем переживание с Иисусом, Иисусом воскресшим, Иисусом живым. É quando a ovelha ouve pela primeira vez a voz do pastor que vai conduzir a sua vida. Когда овца впервые слышит голос пастыря, который будет направлять ее жизнь. Porque o Senhor estava dizendo a Paulo naquele dia o que ele devia fazer naquele momento. Потому что Господь говорил Павлу в тот день, что ему надо делать в тот момент. Levanta-te, entra na cidade e lá eu vou falar com você novamente. Встань, пойди в город, и там я проговорю снова к тебе. Era disso que o Senhor estava falando anos depois, estava falando a Paulo. Это то, что Господь говорил годами раньше, Он говорил к Павлу. A graça e a fé
não marcaram um dia da nossa vida. Благодать и вера, они не просто отметили один особенный день в нашей жизни. Porque essa graça e essa fé vieram à medida que Jesus se revelou um dia. Потому что эта благодать и вера, они пришли по мере того, как Иисус открылся нам однажды. Mas essa graça e essa fé, elas permanecem à medida que Jesus se revela hoje. Но эта благодать и эта вера пребывает, когда Иисус открывается сегодня. Nessa comunhão com Ele. В этом общении с Ним. E vejam o que o Senhor estava falando com Paulo. И посмотрите, что Господь говорит Павлу. O Senhor estava dizendo a ele que não ia tirar o espinho na carne. Господь говорил к нему, что Он не уберет это жало из плоти. E muitas vezes nós estamos orando a Deus para que Ele faça alguma coisa em nosso favor. И очень часто мы молимся к Богу и просим, чтобы Он как бы сделал что-то для нас. E Ele nem sempre vai responder conforme nós pedimos, porque Ele não é nosso servo. И Он не всегда отвечает нам таким образом, как мы просим, потому что Он не является нашей прислугой. Mas esta fé e essa graça que nos fazem ter comunhão com Ele, но эта вера и эта благодать, которая дарует нам общение с Ним, nos fazem continuar desfrutando do seu favor imerecido. дает нам возможность как бы иметь эту незаслуженную милость и благодать. Porque o Senhor não vai fazer o que pedimos, mas muitas vezes vai fazer mais do que pedimos ou pensamos, como nos diz a palavra do Senhor. Потому что Господь часто не будет делать то, что мы просим. Он будет делать несравнительно больше того, о чем мы просим или о чем помышляем, как говорит Слово Господне. Porque não vivemos um evangelho para esta vida, o evangelho de criaturas miseráveis. Потому что мы не живем Евангелием для этой жизни, потому что мы не хотим быть несчастнее всех человеков. Mas sim o evangelho que tem como objetivo a eternidade com Deus. Но мы живем Евангелием, целью, которая является вечность с Богом. Hoje muitos crentes são crentes fracos por não conhecerem essa verdade. Сегодня многие верующие, они слабые верующие, потому что они не знают этой истины. Num tempo que muita gente está pregando um evangelho como se Deus se tornasse servo do homem. В это время, когда многие проповедуют Евангелие, как будто бы Бог превратился в прислугу человеку. Mas observem, o Senhor estava dizendo a Paulo que não ia tirar o espinho na carne. Заметьте, Бог сказал Павлу, что Он не уберет жало из плоти. Mas o que Paulo estava falando antes dessa palavra do Senhor para ele? Но то, что Павел говорил раньше этого слова для него, ele estava dizendo que ele conhecia um homem que de forma modesta ele estava falando dele mesmo. Он очень такой в скромной форме говорит: я знаю человека, но он говорит о самом себе. Que foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis. Который был вознесен в рай и слышал неизреченные слова Божьи. E essa experiência estava viva na sua vida. O que ele ouviu do Senhor. Это переживание было живым в его жизни, то, что он слышал от Господа. Evangelho para nós é isso. Евангелие для нас это является вот этим. É aquilo que o olho não viu, o ouvido não ouviu e não subiu ao coração do homem, mas é o que Deus preparou para aqueles que o amam.
Это то, что не видел глаз, не слышало ухо, не приходило на сердце человеку, но Бог приготовил любящим Его. E a experiência de salvação nos faz amar essa eternidade que Deus preparou para nós. И переживание со спасением, оно делает так, что мы любим эту вечность, которую Бог приготовил для нас. Quando Deus amou o mundo de uma maneira tão maravilhosa, ele deu Jesus para que eu e você não pereçamos, mas tenhamos vida eterna. Когда Бог полюбил мир, Он отдал Иисуса, чтобы ты и я не погиб, но имел жизнь вечную. E vejam que coisa maravilhosa o Senhor está dizendo a Paulo, além daquilo que ele disse que não ia tirar o espinho na carne. И заметьте, что еще Бог говорит Павлу, кроме того, что Он не уберет жало из его плоти. O Senhor primeiro disse a ele que ele estava dizendo, né? Pela excelência das revelações, me foi dado um espinho na carne. Он сначала говорит, чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Meu irmão, minha irmã, você pode ter lutas e Deus pode, de alguma forma, não estar fazendo o que você está pedindo a Ele. Мой брат, моя сестра, ты можешь иметь битвы, сражения, и Бог определенным образом может не давать тебе то, о чем ты просишь у Него. Mas você tem a excelência das revelações na sua vida? Но все равно ты имеешь это превосходство откровений Божьих в твоей жизни. Era disso que Paulo estava falando. Ele tinha um espinho na carne, mas ele tinha revelações. Deus estava se revelando. Это то, о чем Павел говорит. Он имел жало во плоти, но он имел откровение. Бог открывался ему. E as revelações eram excelentes. И эти откровения, они были прекрасными. O que significa a minha luta diante daquilo que Deus tem feito por mim? И что значит мое сражение по сравнению с тем, что Бог сделал для меня? Podemos ter dúvida do amor do Senhor à medida que Ele está se revelando hoje aos nossos corações? Можем ли мы иметь сомнения о Божьей любви к нам в то время, когда Господь открывает себя нашим сердцам сегодня? E o Senhor estava falando mais a ele, porque o Senhor está falando do poder de Deus. Господь больше говорил к нему, потому что Господь говорил о силе Божьей. Porque a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Моей благодати для тебя достаточно, потому что сила моя совершается в немощи. Nós temos na nossa vida, você tem as marcas do poder de Deus. Мы имеем в своей жизни, ты имеешь свою жизнь. Мы имеем эти знаки силы Божьей в нашей жизни. O Senhor estava dizendo a Paulo, eu não vou fazer o que você está pedindo, mas o meu poder estará presente na sua vida. Бог говорит, я не сделаю то, что ты просишь, но моя сила будет присутствовать в твоей жизни. Irmãos, é muito comum nós encontrarmos pessoas querendo ser Paulo. Очень свойственно находить людей, которые хотят быть такими, как Павел. Queremos ser Paulo contemplando a ressurreição de um morto. Мы хотим быть Павлами, чтобы созерцать воскрешение мертвых, a cura de um paralítico, исцеление хромых, no arrebatamento até o terceiro céu. быть восхищенными до третьего неба. Mas precisamos de viver a experiência de Paulo também nas lutas enfrentadas por ele. Но тогда нам нужно и жить жизнью сражений, битв, с которыми встречался он. Nas prisões, nas perseguições,
nos apedrejamentos, nos naufrágios, na fome, в тюрьмах, в избиении, в голоде, в холоде. vai ter açoite, vai ter dor, mas o cárcere, se precisar, vai tremer com o poder de Deus. Быть побитому, быть с болью, но этот темница, этот карцер, он потрясется силою Божьей. Não temos um Deus para nos servir. У нас нету Бога, который служит нам. Mas somos servos de um Deus que revelou essa graça ao nosso coração e essa fé, e nos deu essa fé. Но мы являемся слугами Бога, который открыл нам эту благодать и дал нам эту веру. E nós não nos envergonhamos desse evangelho, porque ele é poder de Deus na nossa vida. И мы не стыдимся этого Евангелия, потому что оно есть сила Божья для нашей жизни. O que Deus fez um dia por nós, nos dando a graça e a fé, dons de Deus, foi maravilhoso. То, что Бог дал нам однажды, дар, Его благодать и веру, это потрясающе. E naquele momento, essa graça e essa fé foi revelada ao principal dos pecadores, a mim e a você. И эта благодать и вера была открыта нам, грешникам, мне и тебе. E o que Paulo estava dizendo muitos anos depois, И что Павел говорил много лет спустя, é que ele não tinha nada para se gloriar dele mesmo, что ему нечем хвалиться, mesmo depois de ter sido usado em muitas ocasiões com poder por Deus. при том, что он был использован во многих случаях в большой силе Божьей. Mas ele continuava ali como principal dos pecadores, vivendo dessa misericórdia, desse amor que revelou a graça e a fé ao seu coração. Но он продолжал жить как первый грешник, который получил эту милость, эту любовь и благодать от Бога для его спасения. Meu irmão, minha irmã, a graça do Senhor te basta? Дорогой брат, дорогая сестра, достаточно ли тебе благодати Божьей? Quantas orações que Deus não respondeu como você queria? Сколько молитв Бог не ответил так, как ты хотел или хотела? Quantas vezes ele permitiu as lágrimas, a dor, o sofrimento na sua vida? Сколько раз Он позволял слезам, страданиям приходить в твою жизнь? Mas não nos tem faltado as revelações, o poder de Deus, porque a graça e a fé continuam presentes, porque Jesus continua se revelando a nós. Но не было недостатка в откровениях, потому что благодать Иисуса, она присутствует для нас. E esta é a nossa grande salvação. Quem sou eu? Mas ele é maravilhoso. И это и есть наше великое спасение. Кто я? А Он удивительный. Amém, irmãos, que possamos continuar vivendo pela graça e pela fé, porque Ele é tudo e nós somos pobres e necessitados, miseráveis homens que somos. Братья и сестры, давайте продолжать жить благодатью и верою, понимая, кто мы. Мы бедные и нищие, но по благодати есть тем, кто мы есть. Que o Senhor continue revelando a sua graça e a sua fé aos nossos corações. A paz do Senhor Jesus. Пусть Господь продолжает открывать Его благодать и Его веру нашим сердцам. Да благословит всех нас Господь. Мир Божий всем вам.